любовь и дружба. Мы не будем на семинаре любви говорить о любви во всех деталях. Но мы коснемся этого вопроса любовь и дружба. Некоторые вещи, некоторые принципы жизни, некоторые принципы, которые Бог дает людям в этой жизни, хочу поделиться, потому что я сам решаю внутри себя жить по этим принципам. Поэтому хотели поделиться с вами, что мы вместе решали стараться жить по этим принципам, для того, чтобы нам легче было жить именно в духе перед Богом. Аминь. Итак, любовь и дружба. Давайте откроем Евангелие от Иоанна, 15 главу, и мы прочтем с 12 стиха. Мы могли прочитать и до этого. Это Господь Иисус говорит с учениками. Потом Он говорит: «Се есть заповедь моя, да любите друг друга, как я вас возлюбил. Нет больше той любви, как если кто положит душу свою за друзей своих. Вы, друзья мои, если исполняете то, что я заповедую вам. Я уже не называю вас рабами, ибо раб не знает, что делает господин его. Но я назвал вас друзьями, потому что сказал вам все, что я слышал от Отца». Итак, Господь Иисус говорит, Иоанна 15 главу, с 12 стиха, что я даю вам заповедь. Заповедь: любите друг друга, как я вас возлюбил. Потом Он говорит: нету той любви, если кто положит душу свою за друзей своих. Вы, друзья мои, если исполняете то, что я вам заповедую. Я уже не называю вас рабами, ибо раб не знает, что делает господин его. Но я назвал вас друзьями, потому что я сказал вам все, что я услышал от Отца. Он начинает говорить о любви, и он заканчивает говорить о дружбе. И он переходит от любви к дружбе. Он говорит: я даю вам заповедь, чтобы вы любили друг друга, как я вас возлюбил, и показал пример. А потом он говорит: нет такой высшей любви, если кто отдаст душу свою за друзей. И потом он говорит: я называю вас друзьями. Стало быть, что Господь говорит здесь и о любви, и о дружбе. И потом он говорит: нету такой высшей любви, большей любви, если кто не отдаст душу свою за друзей. То есть, любовь или уровень любви между людьми может быть разный. Но он называет большей любви, когда в этой любовь или в этой любви замешана дружба. Поэтому говорит: нет такой высшей любви, если кто не отдаст душу свою за друзей. То есть такой уровень любви, когда мы можем любить, но не отдать душу свою за того, кого мы любим. Но есть другой уровень любви, когда мы любим, мы готовы дать душу свою за того, кого мы любим. Не просто потому, что мы его любим, но потому, что он и друг. Вот то, что Иисус хочет сказать. И потом сразу он приходит на другую плоскость. Он говорит: я называю вас теперь моими друзьями. То есть он отдает душу свою не только потому, что он нас возлюбил, и он их возлюбил, в данном случае он говорит с ними, но потому, что он соделал их уже друзьям. То есть становится есть такая любовь, где мы можем сильно любить, но не идти на страдания ради того, кого мы любим. И мы не можем сказать, что мы его не любим.
Но он говорит, но есть такая любовь, когда любя, мы идем на всесожжение ради того, кого мы любим, потому что он нам кто? Друг. То есть, говоря о любви, он приходит на плоскость дружбы. То есть, не все, которые мы любим, с ним можем дружить. С другой стороны, не всякий человек, с которым мы дружим, любим достаточно. Алло? То есть, не все, которые мы любим, мы можем с ними дружить. Иногда лучше любить на расстоянии. Правда? Видите, вы об этом думали, просто я озвучиваю ваши точные мысли. Но, и с другой стороны, не всякий, с кем мы дружим, любим достаточно. Но есть такой уровень любви, когда мы можем любить человека и делать его другом. Теперь мы начали понимать две вещи. Любовь и дружба. Иногда они идут параллельно, иногда они соприкасаются. Иисус здесь поощряет именно ту любовь, где она смешана с дружбой. Это значит, есть та любовь. Он же говорит в этом, нет такой любви. То есть он показывает, что от любви розни. Хорошо. Мы также знаем, что другое местописание, когда один человек подошел к Иисусу и спросил главный закон, чтобы ему иметь жизнь. Иисус сказал, главный закон, это главный заповедь Божий, чтобы человек возлюбил кого? Бога. Да? Всем сердцем, всей душой, крепостью, силами. И также возлюбил ближнего, как самого себя. Там есть три объекта любви, прежде всего. Прежде всего это Бог, второе себя и третье ближний. Он говорит, все законы, которые Бог давал от начала при Моисее, на самом деле замыкаются в это единственный закон. Когда мы откроем, например, апостол Иоанн будет говорить тоже о любви. Называть его апостолом любви. Что Бог есть любовь. И Он заповедовал нам любить друг друга. Когда мы открываем Иаков говорит тоже об этом. О любви. Он говорит, Иоанн говорит, завет, который Он дал нам, это завет старый. На самом деле, она и новая. Любите друг друга. Яков говорит о любви, как о законе. И он называет это царский закон. Это написано в Библии. Закон царский. Закон любви. Это Яков говорит об этом. Стало быть, что заповедь любви – это закон Божий. Бог не просит и не советует нас любить Его или любить друг друга. Бог заповедует, то есть издает закон. То есть нам любить людей – это не просьба, это не совет, это закон. Поэтому в Библии апостол Яков говорит о любви, которую Бог заповедует нам, как закон. Поэтому называют это закон царский. Царь издал закон. Как звучит закон? Любить. И точка. Мы должны любить. Иисус дополняет. Любить Бога всем сердцем, душой. Дальше. Любить ближнего, как самого себя. Это закон. Скажи закон. Любить по заповедям Божьим. Это закон. Это не просьба, это не совет. Это закон. То есть, кто нарушает закон, тот будет наказан. А если по каким-то причинам не будет наказан, то тогда над судом Бог превознесет что? Милость. То есть,
заповедь Бога, который говорит о любви, это закон. Это называется закон царский. Это написано в Библии. Закон. Бог всегда любит давать закон. Кто-то однажды сказал, во времена Моисея это был период закона. Теперь законы прошли, мы живем в свободе без законов. Понимаете? Если человек живет в законе, в свободе и не подчиняет никакого Божьего закона, скорее всего, он не верит в Бога. В Новом Завете, под куполом благодати, мы живем под законом любви и законом веры и законом праведности. Это написано в Библии. Вот законы жизни, вот законы веры, вот законы любви. Яков говорит, что закон Божий о любви – это царский закон. Слово «закон» там фигурирует. Так точно переводится. Закон. Она отличается от закона Моисейского, но это закон Нового Завета. Также в Новом Завете есть законы. Люди не любят слово «закон». Вообще-то вся жизнь наполнена законами. И в природе сплошные законы. И в обществе законы. Если сядешь за рулем, чтобы ездить на машину, ты столкнулся с многочисленными законами. Там кирпич, туда тебе нельзя ездить. Закон, закон. Мы можем поменять слова, чтобы как-то хитрить. Это закон. Что такое закон? Итак, он сказал, законы царские. Любовь. Любить Бога, любить ближнего, как самого себя. Господь говорит, это заповедь, которую я оставляю вам. Заповеди новые, но на самом деле она старая, она была от начала, потому что Бог есть любовь. Это подробно объясняет нам апостол Иоанн. Хорошо. Теперь давайте посмотрим чуть-чуть о любви. Нам нужно откровение в этом деле. Это значит, что все отношения не побивать меня камнями, которые Бог устанавливает на земле, находится под законом любви. Я не говорю о законе Моисейском. Они к нам не относятся. Они потеряли силы, потому что Христос искупил людей, которые жили под этим законами. Но Он ввел нас, чтобы мы начали жить под другим законом. Законы жизни, которые читают к римлянам, законы веры, которые мы читаем от Павла, законы любви, которые главные. Поэтому Яков называет это царский закон. Поэтому жизнь перед Богом подчиняется законами. И благодать действует именно в симбиоз с этим законом. Ты не можешь не любить Бога и не любить людей и кричать, что ты живешь под благодатью. Не получается. Как раз благодать – это сила, которая помогает нам жить под законом любви. Закон царский. Мы видим Бог, себя, ближнего. Бог, себя, ближнего. Отношение к Богу, Бог сказал, я заповедую вам любить. Отношение ко мне должно быть отношение любви. Отношение к себе, Бог говорит, я заповедую вам, что? Любить. Любите себя. Отношение к ближнему, Господь говорит, я заповедовал вам, что делать? Любить. Это закон. Давайте посмотрим ближний. Начнем с самой близкой ближней. Родители. В Библии мы читаем, я не буду читать местописание, я буду цитировать, потому что вы их знаете. В Библии Господь конкретно подсказывает, как должно выглядеть или как должны развиваться отношения между детьми с родителями. Самое, что Бог смотрит в эти отношения, это любовь.
Поэтому Павел говорит: дети, любите своих родителей. Как должны высвобождаться любовь и сердец и жизнь детей по отношению к своим собственным родителям? Он говорит: почитайте отца и маму, и тогда. И потом он говорит: это закон, было от начала. Видите? Там Павел не говорит: поскольку вы теперь живете под благодатью, можете футболить родителей, вы все равно под благодатью. Нет. Он даже говорит, это было от начала. От начала чего? От начала Моисея? Нет. Когда Иисус или апостол говорит от начала, они не учитывают период Моисейского закона. Они возвращаются куда? В бытие. Именно в бытие все началось, когда Бог заповедовал это. Итак, стало быть, что есть определенные отношения, которые отношения любви между родителями и детьми. Со стороны детей, как дети должны проявлять любовь к родителям? Эта любовь, прежде всего, должна быть проявлена через почтение. Как родители должны проявлять любовь к детям? Там есть разные возрасты. Он говорит: если, в притче написано, если родители жалеют розги для своих детей, они их ненавидят. Так написано в Библии. То есть, чтобы показать, что они любят, они должны заботиться, иногда проявлять такой строгости, бить их даже розгами. Можно ли это не записать в этой стране? Бить их даже розгами, когда глупости прилепились к ним, потому что эта глупость погубит их. А родители, любя, они словами не получается, они начинают силой, потому что в таком возрасте иногда только силой можно избавить. Родители должны что делать? Стоять в молитвах, благословлять своих детей. Родители что делать? Заботиться. Догонять мамонта, чтобы обеспечивать детей. Кто так не поступает, Павел говорит, кто не заботится о домашних, он хуже. Библия переполнена конкретным проявлением любви. Меня спрашивают: ну я люблю, а как узнать я люблю? Ты что? Открой Библию, ты увидишь, там есть конкретное указание. Когда ты делаешь то и то, это есть любовь. Когда ты так не делаешь, это не любовь. Так что любовь, как закон, слушайте меня, пожалуйста, это не эмоциональная вещь. Есть сфера любви, о которой я поговорю сегодня, где смешиваются чувства или эмоции. Но есть другие сферы, эмоции есть или нету, тебе повелено любить. Родители умные или они даже больше, тебе повелено что? Любить их, почитать их. Как бы родители не были божами, ты должен почитать их в том состоянии, в котором находятся. Почему? Потому что они для тебя кто? Родители. И там показано, что значит родители любят своих детей. Есть конкретные принципы, которые, когда мы смотрим на это, мы сказать: да, эти родители любят своих детей. Есть другой возраст, когда дети нуждаются не в розге, а в совете. Есть другое обстоятельство, когда дети нуждаются даже не в совете, а в молитве, в покров. Есть другие ситуации, когда любовь родителей к детям проявляется через даяние. Они спонсируют ребенка, они оплачивают туда-сюда, чтобы ребенок встал на ноги, потому что он сам пока не может. То есть есть конкретные вещи, которые показывают, что мы любим детей. И это закон Бога. Это не совет, это не подсказка просто. Это конкретный закон. И мы должны знать, по каким законам любви нам жить по отношению к нашим детям. Понимаете? Мы порой можем портить своих детей, а потом говорить: Господи, куда ты смотришь? Бог скажет: а когда нужно было учить их путями моими, ты учил? Нет. Когда надо было давать розги, ты жалел: лапочки мои, идите сюда, что буду я вас бить, я вас люблю. Вот поэтому они стали наркоманами. Вот и все. И мы сваливаем все на Бога. Господь говорит: я давал вам конкретные законы, вы так не поступали. Хотели показать детям, что вы их любите больше, чем я. Мы не можем быть добрее Бога. Мы порой думаем, мы можем любить детей больше, чем Бог их любит.
Поэтому там, где надо было наказать, мы ласкаем по шерстью. И неудивительно, после этого на нас будет плевать, и когда мы говорим, да, они не вас нас ставят, потому что мы сели это, мы не поступали по закону Божьему. Хорошо. Да, есть время, когда дети, не надо русские, потому что вы станете врагами. Потому что они повзрослели. Теперь надо слово. Настаивать, даже если не нравится. И надо наехать на него, кричать на него. На то и родители. А есть время, когда они уже начинают отвечать крики на крики. Тогда тут надо, конфетами их брать. Давайте деньги, сказать, но я тебе даю. Ты знаешь, как я вкладываю тебя, я тебя очень люблю. То есть подход разный, это все написано в Библии. Есть ближние, о которых тоже говорится в Библии. Муж и жена. В Библии Бог говорит, в отношении между мужем и женой есть главный закон. Закон царский, закон любви. Я слышу какой-то глупой христианской риторики, который говорит, муж должен любить свою жену, а жена не обязательно должен любить мужа. И надо как-то стараться быть послушным. И то не во всем, он вообще дурак. Не все понимает, что мне быть послушным во всем. Понимаете? Это нарушение Слова Божьего. Слушайте меня, я хочу, чтобы вы уловили один момент, одну фразу, что любовь, которую Бог говорит нам, это не просьба, это закон. Понимаете, я говорю об этом, я сам человек, мне закон тоже не очень нравится, но с Богом спорить не надо. Мы должны смиряться. То есть, когда Бог говорит о любви, Он говорит, это закон, это не просьба. Вы запомнили это? Это закон. Нам обязательно надо жить так. Поэтому, второй ближний, о ком мы говорим сегодня, это кто? Муж и жена. То есть закон Бога, что между мужем и женой должен быть первый закон, царский. Они должны что делать? Любить друг друга. Теперь, у каждой своя сторона, как исполнять закон. Написано, муж должен любить свою жену, чтобы помочь. Как Бог дает Павел перенести параллель. Он говорит, как Христос возлюбил, то есть это пахнет терпением и жертвой. А уже детали, каждый работает над собой, чтобы увидеть, где проявлять терпение и где проявлять жертвенность по отношению к жене. Это закон. Если ты не будешь проявлять терпение в некоторых вещах, и муж не будет проявлять жертвенность в некоторых вещах, он не любит свою жену. Апостол Павел дополняет, любите своих жен, как? Вы любите что? И он говорит, свое тело, где мы не пачкались, приходим домой, начинаем отдухариться, начинаем купаться, мы там купаемся, смотрим в зеркало. Они подсказывают, как нам исполнять закон любви. Любовь к жене – это закон, это не просьба, это может быть, нет такого. Нравится ли она или не нравится, поскольку она ты позволили занять статус, как называется жена, ты обязан любить. Это закон. Тебе не спрашивают эмоции. Есть эмоции, нет эмоций, ты должен любить ее. Апостол Павел, когда он узнал об этом, сказал, а тогда лучше даже не жениться. Понимаете? А это закон. Это не то, что вот она такая красивая, я смогу. Нет. Тогда надо было думать до женитьбы. Как только ты дали рядом с собой статус. Вы помните проповедь о статусе? Статус жены, все. Ты обязан не перед ней, но перед законом царским. Законом царским. Понимаете? Давайте я поговорю с вами. Закон царский. То есть эмоции, нет эмоций. Хорошо, когда есть эмоции. Хорошо, когда мурашек по коже бежит, когда ты смотришь на свою жену. Но бывает события, когда этого нету. Помни, что ты поставил себя под законом по отношению к ней.
Это закон, дан Богом. Это закон царский. Он говорит, люби. По отношению к жене, у нас, как у мужей, терпение. И что еще? Жертвенность. И чтобы помочь нам, потому что апостол Павел понял, что это очень трудно, он говорит, смотрите на свое тело, как вы заботитесь о своем теле. Кто не любит свою жену, он не любит самого себя. Видите? Ну хорошо. Ну хорошо. Некоторые вещи, которые мы видим в Библии, от некоторых мужей Божьих, и то, что они делали, где вы замечаете, что там есть молчание Бога. Это не потому, что они всегда делали правильно. Просто Бог не хотел комментировать каждый глупость, каждый грех. Много мужчин в Библии, даже из праведников, не проявили любовь к своим женам. Но они праведники, они пошли раньше нас, поэтому мы шапку снимаем перед ним, не будем комментировать. Но когда вы читаете внимательно Библию, и вы возьмете вот это флаг, любить это закон, вы увидите, много давали промахи. Но просто Бог милостив. Это пример для нас, что мы не так поступали, как патриархи. Да? Это моя сестра. И все. Делайте с ней, что хотите, чтобы я остался в живых. Жертвенность и долготерпение. В семье часто говорят, эта женщина так терпит. На самом деле, это мужчина должен больше проявлять терпение в семье по отношению к жене. Поэтому Иисус проявляли терпение. Он говорит, сколько я буду терпеть вас. Поэтому Иисус проявляет терпение. Они творили глупость рядом. Он смотрит, ладно. Он проявляет терпение. И второй. Жертвенность. В этом ключе апостол Петр будет говорить, что жены или женщины, они как, что мы обращались с ними, как, слово как, самое главное, как с немощными. Он не хочет сказать, что они немощные. Нет. Нет, каждый немощный по-своему. Есть область, где мужчины немощные, а область, где они сильны. И наоборот. Женщины в каких-то областях они сильнее, а в каких-то областях они немощные. Но он говорит, как. И речь идет о любви. Поэтому в контексте любви, когда говорит, что вы нарушаете закон Бога, закон, царский закон любви по отношению к вашим женам, ваша молитва не будет услышана. Кто-то мне сказал, а это жены, которые мы не доценили, они блокируют наши молитвы. Они тут ни при чем. Это закон, который ты не почитал. Подождите. Хорошо. Есть, например, светофор. Ну, и водители, и не водители. Мы сталкиваемся с светофором, правда, да? Желтый, красный и зеленый. Это светофор, это обычные лампочки. За этими лампочками стоит закон в стране. Да, при движении. Поэтому, когда ты проезжаешь или проходишь на красный, эти лампочки не кричат на тебя. Они не побьют тебя током. Они там мигают по определенной закономерности, они как бы тебя даже не заметят, они даже тебя не имеют в виду. Если там проходишь или там не проходишь, все равно они будут мигать по определенным принципам. Но когда ты нарушаешь, ты знаешь, что ты нарушил. А если появляется человек закона, он остановит тебя. Ты будешь просить прощения, и ты будешь платить деньги. Правда? Потому что укажут на кого? На эти лампочки. А лампочки не разговаривают. Они горят как... То есть это как жена. Она есть, дали ему ей положение жены, все. Когда ты нарушаешь, она, может быть, даже не заметила это. Молитвы твои получают блокаж. Закон блокирует молитву, не жена. Жена тут ни при чем. Эти фонари, там вот эти триколор, не блокируют твое движение. Это ГАИ заблокирует тебя. А лампочки тебя даже не видели. Они мигают, как обычно. Прошел, ты не прошел. Они работают по определенным схемам. Но кто-то остановит тебя, потому что ты нарушил. Вот так Бог дает принципы. Как муж
должны любить свою жену. И апостол Павел, поняв это, сказал, лучше не жениться. Конечно. Это не шутка. Это не шутка. Я верю, что многие из нас, мужчины, не могут в некоторых вещах иметь прорыв из-за того, что мы не поступаем по принципу любви, царский закон от Бога по отношению к своим женам. Давайте посмотрим наоборот. Или вы не хотите? Итак, по отношению царский закон любви есть еще сторона жен к своим мужам. Мне кто-то сказал, а в Библии нигде не написано. Я не знаю, люди, какую Библию читают. В Библии нигде написано, что жена должна любить мужа. Написано, муж любит жену. А жена не обязательно. А какую Библию читать? Апостол Павел говорит, чтобы женщины, старейшины церкви, чтобы они учили молодых, которые недавно вышли замуж, что делать? Любить своих. Просто, где апостолы говорят, или Иисус говорит о почтении, это одна форма проявления любви. Если со стороны мужа пахнет жертвенностью, то со стороны жены проявление любви. Одна из форм проявления, то есть ей послушаться царский закон любви по отношению к мужу. Самое первое – это почтение. Равно как я читал, одна из форм проявления любви детей к родителям – это что? Почтение. В этом ключе муж как бы занимает место родителей. Это удивительно. Вот такой образ мышления надо быть сугубо иудей, чтобы въехать туда. Это никому из Елены не нравится. То есть жена, проявляя любовь к мужу, жена обязана, как и муж, любить своего мужа. Но проявление разные. От жены не требуется сразу жертвенности. От жены требуется проявление любви в форме чего? Почтения. Точно как мы были маленькими и даже взрослыми, мы должны почитать кого? Родителям. Что такое почтение? Много проблем связано с почтением. Потому что некоторые страны или некоторые цивилизации воспринимаем почтение как поражение. Почтение как унижение. Я почитаю, значит, я меньше. Я почитаю, значит, я унижен. Поэтому некоторые жены воспринимают, что если они будут проявлять почтение к мужам, это означает, как будто они ничто. Наоборот. Почтение – это флаг, статус. Давайте я дам вам маленький пример. Вы знаете, что ангелы сильны почтение Богу? Те, которые не почитали Бога, один из них, Люцифер, где он находится сегодня? Что главное дает ангелам сохраниться в лагере Бога и быть сильны всегда и свежи? Это почтение. Почтение дает человеку укореняться именно на правильной позиции, которую Бог дал ему. Я верю, что если жена почитает мужа, развод никогда не будет в этом доме. Даже если он будет изменять ее, он придет, будет просить у нее прощения. Потому что почтение – это сила. Она укореняет жену в семье. Она делает ее жену женой. И слово ее молитвы имеет власть. Потому что она почитает мужа. А мы не так поняли это. Мы думаем, что почтение – это такая маленькая собачка, которая там, и она ходит и почитает. Это не так. Еще кто-то усугубляет ситуацию. Что она ходит как маленькая собачка. Это не так. Почтение – это позиция власти. Вы читали в Библии, где апостол Павел говорит даже о том, чтобы они покрывали голову, когда у них нет волос? И там написано, это знамение для кого? Для ангелов. Я говорю, при чем тут ангел? Вообще она вышла замуж за него. При чем тут ангел? Потому что ангелы почитают власти. Они
связано с субординацией. Поэтому, когда они видят женщину, которая без волос и покрыта рядом с мужем, они знают, эта женщина почитает мужа, значит, эта женщина укоренена в власти. И ангелы начинают почитать эту женщину. Конечно. Они воспринимают ее всерьез. И когда мы молились за мужа, ангелы будут двигаться. Потому что... То есть почтение это не унижение. Но вопрос в том, как же проявлять почтение. Вот тут вопрос. Потому что есть бесовское проявление почтения. Иногда некоторые проявления почтения, это как приманка для мужа, чтобы совратить его. Да, чтобы контролировать его. Иногда почтение проходит через слезы. Это манипуляция. То есть Библия покажет нам, как же жена должна проявлять любовь к мужу. Самое первое – это почтение. Это домашнее задание для сестер. Искать местописание, где проявляется, или Бог подсказывает пути почтения. Что такое почитать? Как в реальной приземленной жизни я, как жена, женщина, могу проявлять почтение к мужу? Это хорошее домашнее задание, которое займет у вас целые 2 недели. Потому что вы не быстро это найдете в Библии. Она там есть. Если я возьму время, я дам вам местописание за местописание, чтобы увидели, как жены должны проявлять почтение. Почтение это не унижение. Мы не должны путать вещи. Когда жена проявляет почтение мужу, она закрепляет свои позиции в этой семье. И ее слово становится весомой. В духе. Даже если муж будет игнорировать, в духе будет весомый. Поэтому вы могли читать в Библии. Когда Бог пришел к Аврааму, сказал, слушайся жене своей на этот раз. Она дело говорит. Что сказать тебе, Сара, то иди. Видите? Почему? Потому что Сара знала, как проявлять почтение мужу. Поэтому ее слово, даже Бог говорит, послушайся ее. Почтение это укоренение. Поэтому некоторые жены не так поняли почтение. Они думают, почтение значит я на нуле, я ничто. Это не так. Может быть, он не заметит это, но в духе Бог это заметит. Как еще жена по Писанию? Я не говорю свое. Так что, сестры, я на вашей стороне тоже. Я не говорю свое, я говорю Библии, чтобы делиться с вами. Не поймите меня превратно, я не имею личного интереса здесь. Ну, как призван, я должен наставлять себя и церкви. Смотрите, как еще жена или женщина может проявлять почтение к мужу? Кроме, что мы сказали? Кроме почтения. Или даже скажу, каким образом мы можем знать, что я проявляю почтение к мужу? Есть главные вещи. Ну хорошо, вы меня спросили, я уже вам подскажу. Главная вещь, которую ты можешь замечать в своей жизни, ты будешь знать, что ты проявляешь почтение. Я не все скажу. Одна из вещей. Никогда не перебивай мужа. Никогда. Хоть если это муж любит говорить, пусть говорит часами. Никогда не перебивай. Или попроси, чтобы он дал тебе время сказать. Или просто улови время, чтобы начать говорить. Но никогда не перебивай, чем более криками. Это раздражает ангелов. Даже если ты знаешь, что он говорит глупости, истинно это ты знаешь. Улови просто время. Или начни говорить так, чтобы он понял, что теперь твое время говорить. Никогда громким голосом, криками не перебивай мужа. Ну хорошо. Я дал маленький толчок. Есть еще другие принципы, по которым женщина может знать, что она почитает мужа. Даже если муж не видит так. Слушайте меня, пожалуйста. Речь идет о законе. Поэтому в вопросе любви. Главное, заметил ли тот человек, против кого ты согрешил? Или нет? Дело в этом. Законодатель это кто? Бог.
закон любви кто издал? Бог. Поэтому, когда мы поступаем не по любви, да, это замечает прежде всего Бог. Ты меня можешь обмануть, потому что я человек. Но Бог-то не обманешь. Я могу делать вид, что я люблю тебя как жену. Но если я делаю вид, Бог-то значит, я делаю вид. То есть я грешу против закона. Потому что закон издал Бог. Если жена делает вид, что она почитает, но делает вид, я могу это не заметить. Кто заметит это? Бог. Потому что Бог следит за всеми через свой закон, который Он издал. Хорошо. Давайте не будем усугублять ситуацию. Поговорим еще о других вещах. Есть определенные законы любви, когда люди живут в семье как муж и жена. Есть определенные законы любви, когда люди еще не женились, но они дружат и идут к женитьбе. Как их называют? Жених и невеста. Есть, слушайте, в законе любви не только ответственность есть, что надо делать то, но в законе любви есть еще другая часть. Не только не делай, не делай, не делай. Но в законе любви есть другая часть, которая говорится делай, делай, делай. В Библии написано, Иоанн говорит, если мы знаем, как делать добро, и мы это не делаем, то нам что? Грех. То есть во всяком законе мы должны это знать. То есть в законе любви не только не делай то, не делай то, не делай. Есть другая сторона. Делай то, делай то, делай то. Поэтому есть вещи, будучи в законе любви, в браке, которые мужчина должен делать. Не хочется, но надо. Потому что Бог так сказал. Есть вещи, которые, учитывая законы любви от Бога в семье, которые жена должна делать. Не хочется, но надо. Есть законы любви, которые Бог издал в отношении между детьми с родителями, которые дети должны делать. Поэтому однажды Иисус сказал, вы меняете заповедь на заповедь. Вы берете ту часть, которую надо было проявить почтение, материальное почтение родителям. Вы несете в церковь и говорите, дар Богу, то, что я должен был дать. Я же Бога больше люблю, нежели. Бога времени такой дар не нужен. Потому что ты обязан был вот эту часть дать родителям. Это закон любви. Поэтому, видите, Господь говорит об этом в форме закона. Если что-то мы должны были дать родителям, как проявление любви и почтения, но мы несем это Богу, даже Богу это будет не нужно. Это то, что делают некоторые люди. Мой наставник говорит, ты не можешь, как пастор, любить церковь больше, чем твоей жены. А меня раньше учили по-другому. Ты должен любить церковь, чтобы умереть за нее. В Библии этого нету. Когда Иисус говорит о пастыре, который дает свою жизнь за овец, Он говорит о ком? О себе. Мужчина может жертвенность проявлять, даже умереть за свою. Христос дает проявлять жертвенность, чтобы умереть за свою. Именно церковь и является невестой, жена кому? Христу. Поэтому ты не можешь любить сестер в церкви больше, чем твои. Итак, некоторые пастырам проводят глубокую молитву в слезах, любя сестер в церкви. И ты спросишь, ты также молишься за свою жену? Моя жена, да она такая наглая. Ты не можешь молиться, победоносную молитву за сестер в церкви или за братьев в церкви, если ты не молишься за свою жену достаточно сильно. Потому что твое второе «я» – это твоя жена. А церковь – это второе «я» кому? Христу. Это не твое. Это не твоя жена. И некоторые женщины, наоборот,
Они влюбляются в члены церкви, в пастырь и в служение больше, нежели своему мужу. Поэтому они проявляют почтение своим пастырам. Алло? Я вас, конечно, не запрещаю проявлять почтение мне. Но начните проявлять почтение своим мужам. Я не могу быть уверен, что то почтение, которое проявляет мне, оно искренно, если ты не почитаешь своего мужа. Это ложно. И поэтому Бог будет судить тебя по этим законам. Вы еще хотите меня слышать? Я боялся вам говорить эти вещи, поверьте мне. Поверьте мне. Мой наставник говорит, я большой пророк. Люди ко мне приезжают со всех тысяч людей, служители. Я вижу служители, которые приходят, любят меня. Я иду в церковь, я вижу, как они любят, молятся на колени за церкви, за людей в церкви, возлагают руки на братья, сестер, плачут, постятся. Потом говорят, ты хочешь, чтобы я был твоим наставником? Хорошо, я приду к тебе домой. А вот я прихожу домой, я смотрю, как он общается с женой. Я говорю, нет, ты не годишься быть моим учеником. Мне не важно, у тебя за собой в церкви 3000 или 10 тысяч членов. Он говорит, они твои. Потому что ты не умеешь любить свою жену. Если ты не любишь свою жену, это доказательство, что ты не можешь любить церковь. Это ложь, это фальшь. Ты плачешь там, чтобы тебе заплатили побольше. Это фальшь. Потому что самое близкое к тебе, как твой второй я. Апостол говорит об этом. Как себя самого. Люби свою жену, как самого себя. Как ты можешь не любить жену, но любить других женщин? Чужая жена Рома. Как это возможно? Ты не можешь. Это будет ложь, если ты научишься любить свою жену. Это ложь, это фальшь. А церковь это жена в будущем. Невеста. Церковь. Невеста, жена чай. Я умеру за церковь, ты что? Иисус сказал, ты хочешь умереть за мою жену? Подожди, как ты должен умереть за свою? Каждый должен умереть за кого? За свою жену. Иисус, понимаете, Иисус очень, он не нервный, но он очень ревнивый. Вы читали об этом? Бог очень ревнивый. Иисус ревнует за свою невесту, Бог ревнует за своего духа. Каждый имеет за что ревновать. Бог ревнует за своего духа. Дух Божий это как жена Бога. Я говорю, как? Как жена Бога? Поэтому Иисус сказал, вы даже сынок, как меня, можете не почитать. Но если вы не наезжаете на духа, все, вы попались. Папа посердится. Видите, как Иисус говорит при этом? Вас простится даже хуля на меня, но хуля на духа, все, не простится. Кто прощает грехи? Бог. То есть Дух Святой это как? Люди меня сейчас не понимают. Я в кавычках говорю, как жена. То есть Бог ревнует. Вы читали об этом в Библии? Да ревность любит Бог чего? Скажи громко, что? Видите? Вот, давайте потащим это дальше. Да ревность любит Христос свою, и Он дает тебе это, чтобы ты служил церкви. То есть я раб церкви от Христа. Я. Слово пастырь в человеческом облике – это раб церкви от Христа. Апостол Павел об этом говорит. Вы не моя жена. Не моя невеста. Вы невеста Христа. И он сказал, сынок, иди сюда. Ты можешь помочь мне, пока я поехал забрать царство? Ты можешь помочь мне, сколько лет ты поживешь там, вот в Ростове? Мой им ноги, подсказывай им, чтобы они меня дождались, росли и служили, чтобы я пришел и нашел их чистыми. Вот и все. Это и спасибо за служение. А некоторые пасторы, когда мы это не понимаем, ты начинаешь думать, что люди принадлежат тебе, что они твои жены в духе. Ты что? И Иисус рассердится на тебя. Я не знаю, где ты будешь. Да ревность любит Христос свою церковь. А у тебя есть тоже своя невеста или твоя жена. Да, Володя? Это твоя жена, о которой Павел говорит. Она как твоя плоть. Поэтому написано, что у Иисуса, как плоть Иисуса, это кто? Тело Иисуса, это кто? Церковь. Тело мужа, это кто? Жена. Библия говорит вещь точно. Меня удивительно, почему мы берем все, что говорит Библия, мы перевернем наизнанку. Библия говорит точно, нету ничего, которое будет туманным. Намного проще, чем кажется. Но эта простота нам не нравится. Мы хотим все сделать туманным, чтобы ничего не понимать. Все намного проще.
Ты не можешь любить Христа больше, чем своего мужа. Не получится. Отношение к мужу это как тренировка. Если женщина не может проявлять почтение перед мужем, а он приходит в церковь, падает на колени: Христос, как я тебя люблю, Господь мой, я тебя обожаю, я почитаю. Не зрячее око, ты меня не манишь. Нету такого, это ложь, это эмоции. Нету такого. У Бога есть запомните эту фразу. Субординация. Ты не можешь жить в непочтении перед мужем и кричать, что ты почитаешь Христа. Христос скажет: я твой спаситель, но в теле у тебя есть твой муж. Слушай меня. Сначала душевно, а потом духовно. Если мы были верны в проходящем, в непостоянной вещи, тогда доверят нам постоянно. Если мы не были верны по отношению к жене, мы не сможем быть верны по отношению к церкви. Если мы не были верны по отношению к мужу, мы не можем быть верны по отношению к Христу. Нас учат наизнанку. Если ты будешь верен Христу, ты сможешь быть верным мужу. Ложь. Нет такого. Сначала душевно, а потом духовно. Если в чужом ты не был верен, как ты можешь быть верен в своем? Если в отношении с человеком, который ты видишь, ты не верен, не живешь по принципам любви от Бога, как ты сможешь жить по принципам любви от Бога по отношению к Христу? Если ты не можешь любить и быть в почтении перед человеком, который ты видишь, как ты можешь проявлять почтение перед личностью, которая вообще не знаешь даже, где он находится? Все, что я говорю, находится в Писании. Наша тема называется «Любовь и трепет». Любовь и дружба. Братья и сестры, я чувствую прорыв и движение духа в некоторые места и в некоторые сердца. Движение духа почитается, происходит по принципам, по законам. Бог это законник. Если мы нарушаем все, что я говорю, вы увидите, мы можем поститься и молиться. Результат минимальный. Бог говорит: а как ты кричишь ко мне, когда своего мужа ни во что не ставишь? Некоторые люди, даже будучи христианам, умудряются оскорблять свою жену. Ты и пошло-поехал. Потом приходит: Господь, я люблю, я благословляю церковь. Эти благословения церкви не поехали. Ты не можешь благословлять свою церковь Христа, если ты не имеешь силу и власть благословлять свою жену. Понимаете, но а как по-другому? Ты не можешь, как бы сказать ближе: давай я помою твою рубашку, если ты не научился мыть свою рубашку. Все намного проще. Поэтому Библия написана по принципу любви. Вы не сможете любить Бога, если только не научитесь сначала любить того, кого ты видишь. Библия говорит об этом. Давайте оставим фальшь. Давайте приземлимся. Сделаем ревизию в наши дома. Сделаем ревизию в наши отношения. Я не говорю, что у нас скоро получится. Нет. Потому что мы слишком испорчены. Поэтому придется что? Трудиться над собой. Не нравится. То, что я вам говорю, поэтому я говорю в тайне. Потому что многим не понравится. Умом, сердцем мы соглашаемся. Но умом мы найдем тысячи причин, чтобы только так не делать. Да, а сердце говорит: все это правильно. Но умом скажет: нет, а если это тому что? А если эта жена такая? А если дети? Мы все равно найдем тысячи, чтобы так не поступать. Потому что душа стала змей. Змей была самая крутая хитруга по всему лицу земли. Вот и душа попала туда. Поэтому мы найдем что угодно, чтобы доказать, что нам не обязательно почитать. Нам не обязательно. Итак, родители с детьми, муж и жена, церковь и пастор, и служители.
и ближний. Любой ближний. Тоже человек. Тоже лишен славы Божьей. Да, сегодня ты спасен. Он еще нет. А может быть даже спасен. Тоже образ Господний, образ Бога. Какие отношения к Нему? Бог говорит, закон, люби его. То есть это закон, люби ближнего, как самого себя. И Бог показывает, как любить ближнего. Ближние разные бывают. Ближние могут быть враги. И там есть принцип, как любить своих врагов. Понимаете? Бог такой мудрый, что какой бы ты ни зафантазирует вопрос, в Библии он заранее уже написал. А это ближе, он вообще меня оскорбляет и проклинает. Как меня его любить? Открывай Матфея 5 главу. Любите врагов ваших. То есть есть определенное проявление любви, конкретно к врагам. А если этот враг оскорбляет тебя, проявление любви как будет? Благословляет. А если это враг преследует тебя, чтобы убить, что надо делать, когда он проголодает? Он преследовал тебя по причине проголодаться. Тебе надо повернуться, что делать? То есть накормить в оригинале, не только дать пищу. Даже если он ослабел, возьми и что делать? Как маленький ребенок кормит. Твой враг. Бог говорит, вот так любите своих врагов. Конкретные принципы, конкретные законы. А если этот враг желает мне худо, он говорит, тогда ты что желаешь? Любя его, что надо делать? Желать ему благо. И вообще, если мы поссорились, мы раньше дружили. Он рассказал все секреты, тайны, даже такие стыдные. Никому не расскажет. Но мы теперь поссорились, она мне враг. Как меня любить его? Говорит, первый принцип любить, когда вы поссорились, что надо делать? Тайны врага не оглашай. Понимаете, когда я услышал эти вещи, мне стало дурно. Я понял, что Господь, помоги мне. Я не оправдываю даже 10% то, что ожидает Бог. Вещь намного сложнее, чем кажется. Некоторые христианство, это не христианство. Поверьте мне. Вау! То есть есть определенный принцип любви к врагам. Враги разные. Одни оскорбляют, другие хотят убить, третьи преследуют. И в каждой ситуации Бог дает конкретный рецепт, как проявлять любовь к ним. Теперь к друзьям. Если мы дружим, как проявляется любовь к друзьям? В Библии написано. Как проявляется любовь к людям, которые, например, не имеют ничего, они нищие, просят хлеб на улице. В Библии написано. Каждой категории людей Бог дал указ, как любить и как проявлять любовь. Все остальное – хитрость души от лукавого. В основном это то, что связывает наши молитвы и ограничивает наше служение. И дары не действуют. Дары проявляются в атмосфере любви. И вера также. Я могу расширять этот список. Говорит о том, о другом. Как любить чиновников? Меня сейчас спрашивают, Григорий, а если этот чиновник, этот царь не от Бога? Я смотрю, говорю, кто дал тебе, я как Христос объясняю, кто дал мне власть? Судить, кто от Бога, кто не от Бога. Бог знает. Но мне повелено любить их. Как? Написано. Почитать царей. Что делать? Чтите. Ты не можешь почитать царя и говорить о нем плохо. Это не почтение. Это то церковь занимается. А вот это президент, вот это самое хорошее. А раньше был у нас такой президент. Он и пьяница, и поехал. Как ты можешь? Ты же христианин. Как это? А я уверен, он был или нет Бога. Бог советовал с тобой. Нам
нам не дано знавать, кто от Бога. Когда речь идет о царях, о министрах, Бог никогда тебе это не откроет. Если ты имеешь откровение от лукавого, я говорю тебе правду. Я могу это доказать в Библии. Бог действует в соответствии с царями, Он говорит о царстве. С пророками Он говорит о пророках. С церковью Он говорит другие вещи. Есть субординация Бога. Ничего Бог не сказал Даниил. То, что он должен был сказать Навуходоносору. Показываем ему царские вещи, что уйдет, что придет. Кто это видел? Навуходоносор. И потом помог ему пророк для расшифровки. Все. С царями Бог говорит по-царски, о царских вещах. Почему я, как пастор церкви от Иисуса Христа, Бог будет говорить мне, кого Он поставил президент, кого Он не поставил. Вы что? Я порой спрашиваю людей, Бог говорит тебе, кого Он поставил президент, кого не поставил. Хорошо. Теперь расскажи мне, у этой сестры есть проблема. Пусть Бог скажет тебе, откуда у нее проблема. Я не могу поверить, что Бог говорит тебе о царях, но не говорит тебе об обыкновенных людях. Это не Бог такой. Поверьте мне, у Бога есть субординация. Ты не можешь иметь откровение о всей церкви России, если Бог не начал давать тебе откровение о той поместной церкви, которую ты слышишь. Я не могу поехать куда-то начать пророчествовать 1000 людям, если я в церкви никогда никому не пророчествовал. Давайте я покажу вам, как Бог действует. Если ты поехал куда-то, ты стал пророком, но в церкви 1000 лет ты рядом с мной, ты никогда не пророчествовал, не Бог тебя использовал, дьявол. Мне не нужно откровение, чтобы утвердить это. Но если я вижу, что ты пророчился кому-то, может быть, 1 раз в году, и ты куда-то поехал, там было 10 пророчеств, это Бог. Потому что там, где ты, сначала Иерусалим, потом Самария, потом до конца земли. У Бога есть принципы, Он не перепрыгивает через голову. Ты скажешь, они не верующие. Ты что? Ты думаешь, что Бог только Бог верующих? Бог Бога всего, и собаки, Он Бог над ним. Конечно. Поэтому почитать царей – это проявление любви к ним. Благословлять царей, начальствующих, которые Павел говорит к Тимофею, это выражение любви к ним. Покаяться, не покаяться, мы не знаем, но мы благословляем и желаем блага, потому что мы любим их. Сделали худо или хорошо, не знаем, что было за это, но мы изрекаем благодатные слова о них и желаем им блага. Бог скажет, молодец, ты точно как я, мой сын, моя дочь. Поэтому Иисус сказал, будьте совершенными, как Отец ваш совершенен. Но мы ковыряемся в те вещах, которые Бог не давал нам. Власть. Бог дает нам власть у каждого в свою территорию. Бог дает нам авторитет у каждого в своей территории. Это одно точно, как будто бы рассердился Даниил и начал молиться, чтобы Навуходоносор умер раньше времени. Никогда бы он не умер раньше времени. Давайте, некоторые я спровоцировал вас. В будущем мы поговорим об этом. Мне сказали, мы помолимся, Бог сдвинут. Вы что? Вы думаете, что Иисус не умел молиться? Ты лучше Иисуса. Господь Иисус, Он что, меньше по силе молитвы? Он мог молиться. Понтия Пилата там не было. Никогда он не совершал такую молитву. Я смотрю, говорю, какую Библию люди читают? Никогда. Никогда. Он знает, что именно это убьет его. Никогда. Их страна была оккупирована Римской империей. Никогда. Он говорит, давайте помолимся, чтобы мы ушли отсюда. Никогда. И когда тот обрезал ухо слуга священник, что Иисус сказал? Ты что? Нельзя. Он взял ухо и вел. Они же плохие. Пусть пойдут без ушей, узнают, на кого они рот открыли. Иисус сказал, это не любовь. Иисус сказал, это вообще я только начал. Сколько времени? Давайте я поговорю. Понимаете?
Однажды некоторые из вас, если положили себе в сердце быть моими учениками, будете сидеть дома, сиди перед Библией, ты будешь плакать. Потому что все не то, как ты слышал. Все не так. Все, видишь, на самом деле, по-другому идет. Все Бог сделал по-другому. Кому-то выгодно было нас лгать. Все по-другому. Вот это и есть закон любви. Вот это и есть закон любви. И теперь приходим. Я не закончу это, наверное. Сколько там времени? Это только начало было, ладно. Иисус сказал, и нету больше той любви, если, теперь вы понимаете, да? Если человек отдает душу свою за друзей. Он здесь смешал любовь и дружба. Я сижу и думаю, а что тогда больше? Я задал одному человеку вопрос. Как ты думаешь, любовь и дружба, что больше? Трудно ответить на такой вопрос. Очень просто. Вы заметили, что говоря о любви, мы говорили, что это закон. Притом закон царский. Это закон, который царь, великий царь, утвердил на небе и на земле для людей. Теперь, мы говорим даже о том, что муж может проявить жертвенность, как Христос, умереть даже за свою жену. Это все равно мы говорим о законе. Закон означает, ты обязан. Но Иисус говорит, есть такой уровень любви. То есть он поднимает нечто, которое также он называет любовью, но ставит эту любовь выше той любви, о чем мы говорили, как закон. Мы прошли по всем людям, по этому закону. И закон значит, ты обязан. Поэтому даже иногда вы слышите в семье, что муж не исполняет свою, что? Скажите подробно. Не исполняет свою супружескую обязанность. Это слово соответствует закону супружества. Но Иисус сказал, это все закон. Есть что-то выше закон или любовь по закону. Это дружба. Это означает, Бог дал нам закон, чтобы помочь нам обуздывать наши капризы. И то, что я читал, и то, что я объяснял, родители с детьми, муж и жена, невеста и жених, с врагами, в семье, в церкви. Все это я говорил, вы видите, что все звучит очень грозно, потому что это закон. Бог говорит, у вас не получится. Вам надо вооружиться что-то, которое превосходит закон. Он сказал, дружба. Поэтому, слушайте меня, пожалуйста. Все, что я говорил, это правда, потому что закон Божий. Но Бог знает, что, идя путем закона, мы всегда будем в поражении. Поэтому Он берет нас и вводит в территорию, которая называется дружба. Теперь совет от Иисуса Христа. Если мы будем стремиться к тому, чтобы мы с женой дружили, чтобы мы с мужем дружили, наша любовь приходит на следующий уровень, который называется любовь с дружбой. Иисус умер за нас не по закону любви, но Он умер за нас за любовь с дружбой. Я же читал об этом. Поэтому Он сказал, нет высшей любви, как если человек отдает. Он говорил о себе. И отдает себя
в жертву за свои друзей. Он не сказал за людей, которые он должен любить. Видите, опять будет слово «должен». Но он говорит за своих друзей. Он поменял тактику. Потому что, вы заметили, 1 Коринфянам 14 главы, если я не путаюсь, там Павел говорит, если даже я отдаю себя всесожжение, но любви я не имею, то я не... Что, видите? Это означает, мы можем идти на жертвенность ради жены. На самом деле мы не любили ее. Мы можем идти на жертвенность ради кого-то. На самом деле мы недостаточно не любили ее. Но Иисус говорит, но есть та точка, где вы можете взять больше дружбу, нежели закон. Дружба поможет вам не поступать просто тупо по закону, а поступать с любовью, с дружбой. Он называет это высший путь. Поэтому люди могут умереть за нас. Но только один может умереть за нас не по закону любви, а по дружбе. Это ценнее перед Богом. Поэтому Иисус Христос говорит, теперь я не называю вас рабами, а называю вас друзьями. Поэтому я иду, чтобы отдать себя за своих друзей. И дальше он говорит, раб не знает, что творит господина своего. А я назвал вас друзьями, потому что я рассказал вам все. Скажи все. Хорошо, теперь вопрос. Как же ты можешь делать своего мужа другом? По принципу, который я рассказывал, ты обязан. Но эти принципы, как бы ты ни делал это точно, он никогда не будет твоим другом. То есть выше уровня любви не будет. Вы останетесь на любовь ты мне, я тебе. На эту любовь, если не бодрствовать, скоро будете показывать друг другу Библию. Ты не читал, что написано? Ты должен увериться в меня. Он говорит, да за кого? Да, это потому что мы остались на принципе любви, на принципе закона любви. А чтобы нам жить лучше, он подтягивает нас на другой уровень. Это уровень любви с дружбой. Я верю, что в отношении любви мы должны стремиться сделать кого-то своим другом. Отец может иметь много детей. Чаще всего отец любит своих детей или родителей, но они больше будут снисходительным к тому ребенку, который не только сыном или дочерью является в этой семье, но отношения с родителями выходят на уровень дружбы. Вы заметите, что есть сыновья, которые дружат со своими отцами. Им будет больше прощено. Нежели тот, другой тоже сын, но он не дружит с отцом. Много дочерей, может быть, у мамы. Есть некоторые дочери, дружат с мамами. Но многие из нас, как дочери, остались на уровне просто сухой закон любви. Поэтому они оставили нам проклятие. Если бы мы дружили, они бы сняли это с нас. Скажи дружба. Дружба превосходит любовь. Скажи, как это возможно? Мы думаем, что любовь это совокупность всего, это потолок. Нет. Иисус сказал об этом. Цель наша. Мы должны идти к тому, чтобы созидать дружбу с людьми, даже с врагами. И Господь сказал, когда пути человека угодно Господу, он и врагов его что сделает? Чтобы они стали что? Бог всегда нацелен на дружбу. Дух Святой дан нам. И Дух Святой сошел в жизнь всех верующих. Есть отношения любви между нами с Духом Святым. Но он больше будет проявлять себя там, где эти отношения перешли на уровень дружбы. Потому что на основании любви, одно из проявлений любви – это уважение. Но вы заметите, что два человека переходят к кому-то, тот друг и тот друг. Но ты заметишь, с одним он может похлопать там, ты как был, так и останешься. Он не рассердится. Если другой, с которым тоже дружит, так сделает, он рассердится. Почему? Дружба от дружбы разные.
именно цель наш идти к дружбе, да, и притом сохранять любовь. Потому что иногда, когда мы идем к дружбе, мы теряем любовь, потому что любовь указывает границы. Там говорят по-русски, не по-братски, да, начинают поступать. Но мы же дружим, поэтому ничего нет. То есть любовь помогает нам, как закон сохранять границы, но любовь ведет, дружба ведет нас дальше. Поэтому Иисус сказал, я умираю не потому, что просто я вас люблю, но потому, что я, любя вас, вы стали для меня. Теперь вопрос, как ты можешь понять, что этот человек становится для тебя другом? У нас есть разные ответы. Они имеют место быть. Ответ Иисуса вот она. Я рассказал вам все. Я рассказал вам все. Знаете, я это раньше не знал. Есть человек, который рассказывает все. То есть, как ты можешь сделать человека другом? Знаете, он говорит, я не называю вас врагами, рабами, я называю вас друзьями. Как вы думаете, апостолы тогда, они звали Иисуса другом? Нет. То есть, дружба начинается всегда с одной стороны. Это то, что мы не понимаем. Я люблю его, я хочу дружить, он не хочет. Дружба начинается, то есть теперь мы приезжаем к концу. У кого-то должно быть намерение завоевать дружбу с этим человеком. У Иисуса было намерение. Я должен забрать их с тюрьмам, любовью. И я выведу любовь на уровень дружбы. Что я сделаю? Я знаю людей. Я расскажу им все. Он рассказывал. Видите, вот я ничего не утаю. То есть по логике Бога, чем больше он рассказывает тебе, это значит, он больше делает тебе что? Другом. Он уходит из границы любви, переходит на плоскость дружбы. Поэтому написано, утаю ли я от Авраама, что я собираюсь делать в Содоме и Гоморе? И он спустился, пришел к Аврааму, друг мой. И Авраам назван другом. То есть, чем больше ты доверяешь человеку, говоря ему тайны, чем больше. Как я могу знать, что этот человек стал мне другом? Я вижу, что он мне рассказывает. Понимаете? Давайте я поговорю с вами. У нас логика другая. Он мне то делал, он другом. Ты что? По логике Бога, кто мне рассказывает больше свои тайны, секрет, он и делает меня, то есть он уже считает меня другом. Я могу быть еще не таковым. Апостолы не были еще, они назвали Иисуса другом. Они все назвали его Господом. Но он пошел, он сказал, с моей стороны, я хочу приобрести вас как друзья. Он сказал, я уже рассказал вам все. По логике Бога, чем больше секрет, чем больше дружбы. То есть дружба не оценивается по каким-то другим критериям. По логике Бога, дружба оценивается сначала с одной стороны. Она не бывает с двух сторон сразу. Нет, вы поссоритесь скоро. Сначала начинается, кто-то должен поставить цель. Слушай меня, дружба – это не случайная вещь. Алло? Дружба – это выбор. Хорошо. Кто-то должен иметь выбор в сердце и решить сделать. Я могу решить. Я должен сделать его другом. Давайте я прошу другое местописание и на это закончим. Первое царство, 18 глава, с 1 стиха. Когда Первое царство, 18 глава, с 1 стиха. Когда Давид разговаривал, держал разговор с Саулом, рассказывал о себе, потому что спросил, как ты убил это Левиафана. Вот это гиганта. Вот. И ты стали служить мне. Чей ты это сын? Как у тебя такой храбрый? И он начал рассказывать о себе, о своей семье. Написано, когда он закончил рассказ именно перед Саулом, душа Иоаннафана прилепилась именно к душе Давида. Он уже несколько дней жил там. Он несколько дней приходил туда. Он несколько дней служил. Сердце Давида было на то, чтобы служить помазаннику Божию в страх Господне. Он видел Иоаннафана. Он не дружил с ним. Но однажды, когда он рассказывал,
Давид разгал Саула. И Иоаннафан был рядом. Он был просто рядом. Он слышал, и написано в конце, он полюбил его. И он искал. Давайте. Иоаннафан же заключил завет с Давидом. Это называется завет или союз дружбы. Ибо полюбил его как душу свою. Кто кого полюбил? И снял Иоаннафан верхнюю одежду царский, он был принцем. И подарил кому? И отдали Давиду. И прочие одежды. И меч, который он имел, как принц. И лук, и пояс он отдал Давиду. Дружба стоит дорого. Дружба стоит дорого. Подожди, выключи, пожалуйста. За дружбу надо платить. Он полюбил его. Он сделал его, принял его в сердце. Написано, как свою собственную душу, свою собственную жизнь. Потом он взял его, будучи принцем, он имел преимущество над Давидом. Давид помазал, но еще не приступили к этому. Поэтому он сказал, иди сюда. Я хочу поговорить. С папой поговорить. Теперь я говорю, ты мне очень нравишься. А когда, не всегда так, но чаще всего, или от начала было, когда девушка нравится молодому человеку, что молодой человек делает? Он ищет общаться с ним. Ты мне нравишься. Может быть, тебе провожать? Может быть, где ты учишься? То есть он проявляет инициативу. Поэтому позже они поженятся. Слушайте, он полюбил его как свою душу, он начал разговаривать с ним. Давай заключим союз. Он сказал, хорошо. Молодец, потому что ты мне очень понравился. Возьми мою мантию принца. Он, возьми. Это просто по-дружески. Он взял. И меч ему. Давид понял, что что-то не то. И он понял, что он очень ему понравился. Он не понравился ему фейсом. Там написано, он любил его, любовь, которая была у него, как любовь к жене. Да? Больше, чем к женщине. То есть там идет какой-то комментарий. То есть была такая сердечная любовь. И тот парень, Иоаннафан, будучи принцем, он решил завоевать дружбу с Давидом. Позже так и произошло. Дружба – это не спонтанная вещь. Дружба – это решение, и к дружбе надо идти. Некоторые люди, дружить с ними, почти что это невозможно. Они как бы закрыты. Вы заметите, у Давида не было друзей. У Давида было, сначала он сам был слуга у Саула, а потом у него появились много слуг, которые служили ему, помогали ему. Но у него был один друг. Это Иоаннафан. Давид такая личность, что с ним невозможно дружить. Он сам не пойдет на дружбу. Очень много людей на земле. С их стороны они закрыты для дружбы. Я вам скажу тайну. Такие люди, если ты завоеваешь их дружбой, они во многом тебе помогут. Они готовы идти на смерть за тебя. Но с своей стороны, они часто не проявляют тенденцию к дружбе. Мы не скажем, что они дружелюбны. Нет, но они просто таковы. Сейчас есть некоторые служители в некоторых странах, они очень закрыты для дружбы. Но к ним надо пробиться. Если ты завоевываешь его, все, ты приобрел все помазание. Но мы так не думаем. Мы думаем, что я буду сидеть, и меня полюбят, и будут дружить со мной. Поэтому у нас нет друзей. Он принц. Решил дружить с ним. Кто проявил инициативу? Иоаннафан. Кто кому что подарил? Все. Иоаннафан это делал. Он это делал, чтобы приобрести его сердце. Позже он приобрел его, и Давид начал так же любить Иоаннафана, как свою душу. Дружба всегда начинается с одной стороны. Истинная дружба выше, чем законы любви. Поэтому по принципу любви, когда человек умирает за ближнего,
не рад. Но по принципу любви, когда человек умирает за друга, спокоен, даже в могиле. Но первый шаг, чтобы приобрести друзей, за это цена. Он дал мантию ему. Он дал меч драгоценный ему, потому что он хотел приобрести его. Хочет иметь друзей? Поставь цель. Друзей надо приобретать. Дружба не дешево стоит. Истинная дружба. Вы скажете, Григорий, а что за Евангелие? Я-то думал, что дружба. Вывод какой? В семье. Ты должен приобретать свою жену. Чтобы не просто вы жили на плоскости закона любви, но чтобы ты соделал ее другом. Ты должен приобретать своего мужа. Не только ты же муж, что ты не будешь, ты должен быть и пастором, и священником. Он будет стараться на плоскости закона и возненавидеть тебя. Ты должен приобрести его дальше, как друга. Видите, я рассказываю вам все, что Бог меня открывает. Вы понимаете меня? У меня есть цель, что я подружусь с вами. Давайте я вам скажу последнюю тайну на сегодня. Именно истинные друзья станут у судилища Христова, чтобы защитить тебя. Вы читали об этом в Библии. Дружба венчается даже на небе. Он сказал, даже то, что вы имеете, проходящее, неистинные ценности, приобретайте друзей. Потому что когда вы обнищаете, конечно, насчет дружбы перед Богом, муж скажет, сэр, я любил, как ты заповедовал, я проявлял внимание, я кормил, я делал то. Скажи, чист. Жена скажет, я почитал, я делал то. Чист. Все. Но мы не подружились. Поэтому где-то мы были чужими. Поэтому люди вроде живут в любви, но где-то они чужие. Это то, что мы видим в семьях. Вроде муж делает все как муж. Вроде жена почитает как жена. Но все равно они чужие. Почему? Это то, что я о чем говорю. Поставь цель, что мой муж должен стать мне другом. Моя жена должен... Начни рассказывать ему все. Это принцип Бога. И начни прочитать ему. Дай ему мантию. Дай ему меч. Приобретай его. Поверь мне, это Библия. Приобретай. Подождите. Это я вам говорю, как непрофессионал. Есть кто-то, который мог бы говорить с вами. Приобретай его. Ты должен приобретать человека, чтобы он сделался для тебя другом. Дружба венчается и на небе. И все, кого ты любил, именно друг придет перед Богом и начнет давать свидетельство за тебя. Именно друг. Меня уже зовут. Именно друг. Аллилуйя. Я много чего не читал, потому что времени мало. Я поделился с вами более такие компактные, нужные вещи. Давайте поставим цель. Сначала это выглядит как бы не путь благодати. Это так кажется. Потом ты спасибо скажешь. Некоторые вещи могут перейти в твою жизнь только через друзей. Когда Иоаннафан сделает этот выбор, вы должны знать, что помазание в Сауле как бы было без подкрепления Бога. А в Давиде теперь было с подкреплением. В духе уже считали, что кто царь. Когда Иоаннафан дали все это Давиду, он почитал его помазание. И Бог принял его. Давайте я вам скажу некоторые вещи. Когда они шли на войну, и Бог понял, что этот человек уже умрет со всей семейства его. Если Иоаннафан оставили бы отца
И прилепили своего к Давиду, сказал: отец, Давид ничего не сделал. Чего ты гонишь его, ты не прав. Я буду со его стороны, хотя ты мой отец. Я тебя почитаю, но из-за того, что он мой друг. Видите, дружба выше любви. Он бы остался бы в живых. Дружба спасена. Перед Богом именно друг Давид сказал бы, из-за дружбы он сказал правду, потому что отец его хотел любить меня. Поэтому Иисус сказал: кто не оставит отца и маму ради меня, он не достоин меня. Он говорит просто о плоскости любви. Он идет дальше. О плоскости дружбы. О плоскости дружбы. О плоскости любви ты не можешь оставить родителей, которые болеют, и мама, ради церкви, чтобы идти куда-то евангелизировать. Ты что? Но плоскость дружбы ты можешь. Именно в плоскости дружбы Бог оправдывает тебя. Поэтому Иоаннафан умер зря. Я верю, что Иоаннафан умер не своей смертью. Он умер раньше времени. Почему? Потому что он не уловил откровение любви к отцу и дружба с Давидом. В данном случае дружба оправдала бы его. Дружба спасет мир. Дружба спасет нашу любовь. Если мы остаемся на плоскости любви, рано или поздно мы сдадим собой. Но дружба спасет наши супружеские отношения. Приобретай своего мужа как друга. Приобретай свою жену как друга. Приобретай врагов как друзей. Приобретай. Поставь цель приобретать. Ищи кого-то, который ты знаешь, что он вообще, наверное, не дружелюбный. Я не вижу, чтобы он с кем-то дружил конкретно. Скажи: я должен взять его штурмом. Он обязательно в этой жизни станет моим другом. И мы не должны дружить с кем попало. Потому что дружба – это ценная вещь. А любви написано, что мы любили всех. Правда? В Библии нигде написано, что мы дружили со всеми. Потому что дружба – это ценная вещь. Ты не можешь рассказывать всем все твои тайны. Но есть человек, который ты можешь рассказывать тайны. Вы чувствуете разницу? Это сокровище. Друзей надо искать. И надо выбирать, с кем дружить. Надо поставить цель. И надо видеть именно преимущество в этом человеком. Что у этого, когда Давид рассказывал, что я такой, моя семья такой, там написано, Иоаннафан полюбил его и поставил цель. Я должен дружить с ним. Что-то он видел в нем. Что-то он видел. Он видел храбрость, он видел, как он защитил отца, не ища ничего, не будучи даже в армии. Он посмотрел и сказал: нет, я должен взять. Это именно такой человек нужен мне, чтобы он был прилеплен ко мне даже до небес. То есть мы должны искать людей, которые ты видишь, такие качества. Говорят: нет, этот человек рано или поздно станет моим другом. С его стороны не хочет это, не знает об этом. С моей стороны я должен взять его штурмом. Он должен стать моим другом. И ты сделаешь его своим другом. В конце концов, Давид стал дружить с Иоаннафаном. Поэтому видите, как Давид плачет о Иоаннафане. Дальше. Когда дети Иоаннафана остались живы, что Давид делает с ними? Он дает им место. Царский стол. Он сказал: ради моего друга. Ради моего друга. Он любил свою жену. Ради жены он такой не делал. Он делает ради дружбы. Он кого-то еще любил. Любил своего отца. Ради отца это не делал. Ради дружбы. Приобретайте друзей. Поставь цель. Но не дружи с кем попало. Ты должен видеть высокие качества у человека, чтобы дружить с ним. Есть люди, которые нацелятся дружить с ними. Потому что я вижу какие-то качества у них. Конечно. Они должны быть высокой пробой. И поставиться, я должен взять его штурмом. И идти к этому планомерно. Это стоит дорого. Порой он на тебя будет обращать внимание. Но ты должен идти к этому. Ты приобретешь. Как только ты приобретешь, ты почувствуешь, его сердце повернется к тебе. Начнет любить тебя и дружить. Он готов идти на смерть за тебя.
Каждый муж должен поставить свою жену дружбой. То есть должен искать дружбу с женой. Должен вкладывать туда. Каждая жена должна поставить цель, что мой муж должен быть мне другом. Это высший уровень. Мы должны сделать своих детей друзей. Вы заметите, что мы с детьми не очень дружим. Трудно дружить с ними. Иногда дружбу надо купить. Ты могла бы это не записать. Я вам говорю, иногда дружбу надо купить. Конечно. Ты скажешь, Григорий, ну чувство же не покупает. Да? Слушайте, хорошо. Это отец Исаак. Как вы думаете, Исаак не очень духовный? Я духовный патриарх Исаака? Я так не думаю. Он духовный меня. Он сказал, сынок, я чувствую, что время моего отшествия приближается. Я, наверное, скоро умру. Я начал болеть, слабеть. Я знаю, что я должен тебя благословить. Я так тебя люблю, я должен тебя благословить. Но я не смогу выжимать из себя благословение. Иди, приготовь мне дичь. Когда я наемся, и душа моя развеселится, ой-ой-ой, я благословю тебя, что никто даже Бог не отменит. Так и произошло. Это благословение, чтобы она была высвобождена в радостное сердце, надо было ублажать душу и тело. Вы хотите сказать, что не покупается? Он патриарх, почти что высокий пророк. Он может сказать, время настало, иди сюда, ты первый не стал. Итак, благословляет меня. Нет, он сказал, а это не сработает. Ты мне не очень нравишься пока. Ты приготовь, дай мне, я наемся, напьюсь, я хочу, ой, сынок, спасибо, и благословит. Конечно. Конечно. Поэтому, когда он благословил младшего, почему он его благословил? Потому что тот принес что? Дичь. Наелся. Ай, сынок, давай я еще понюхаю тебя. О, точно, ты был в лесу. Пахнет одежда. Иди, я тебя обнимаю. А потом он благословил. Потому что он наелся. Кто-то мне сказал, даром получили, даром. Не об этом говорится. Не об этом говорится, это другой, даром получили, даром. Иисус сказал, даром получили, даром давайте, аминь, аминь. А потом он спрашивает, когда я посылал вас, и вы не брали ни сумку, ничего, вы вернулись, вы были голыми? Он сказал, нет, нас одели, дали деньги на карман. Почему он сказал, что идите, как вы пошли, так вернитесь голодными, босами, ничего не берите. Не было такого, их обогащали. Их обогащали. Они не думали об этом. Они думали о служении. Но финал заканчивалось, что все, которые имели дичь, приносили, вы служили нам, спасибо. Возьмите это, агенца. О, у тебя бруги сестры. Вот это у меня 2 бруги, возьми это. Он сказал, когда вы вернулись, вы в чем-то нуждались. Это написано в Библии. Он сказал, нет, Господь, у вас все было. И бруги, и новые туфли. И тишина. Скажи, о Господь, дай мне мудрость, чтобы приобретать друзей. Открой мне глаза, чтобы видеть, с какими людьми я должен дружить. Дай мне мудрость, чтобы завоевать их дружбу. Во имя Иисуса. Аминь. Я благословляю вас, что у вас были искренние друзья. Пусть Господь благословит.